По декоративным элементам сделал такой карниз из темного кирпича КС Керамик, темный шоколад. Полочки, как я уже и говорил. Здесь, как я обычно делаю, переход с прямого на круглый, а здесь переход с круглого на прямой кирпич. Обязательно противопожарная разделка, здесь она получилась полноценная, в кирпич. Вот. С обратной стороны тоже карниз из темного кирпича и вот такой ромбик. Кирпича снимал фасочку, и смотрится это, как по мне, очень даже симпатично. Задвижка летнего хода установлена на лицевой стороне печи, для того, чтобы было проще открывать ее во время подбрасывания дров. А задвижка основная находится вот в перекрыше печи, потому что ставить ее вот здесь было бы высоковато для заказчика. В печи имеется 7 прочистных дверок, 5 на этой стороне.